Следующий видеоролик, который вы увидите, буквально через минутку, как посмотрите это вступление, будет о полетах в Абу-Даби на таком летном месте, как Вад-Бахил. Я бы немножечко хотел рассказать о нем, потому что место интересное. Вад-Бахил – это горка, которая была построена человеком специально для парапланеристов, причем за бесплатно. Это красивая история, которую мне рассказали, как русские ребята, но потом я, не веря, переспрашивал у местных арабов. Как было дело, один богатый человек из города Абу-Даби, давайте его назовем шейхом, я не знаю, кто он, может, он и правда шейх, начал строить себе дом в этом месте. И у него была задумка сделать его на возвышенности, то есть первый шаг его было сделать отцепь. И в один из дней, когда он приехал проверить, как идет его стройка, тогда было ровно половина горки, то есть где-то 50 метров. Он увидел, что на ней летают парапланеристы. И тогда он к ним подошел и спросил, а нравится ли им здесь летать. Они сказали, да, у нас больше нету нигде возможности летать, то есть вот, надо уезжать куда-то далеко. И он оставил людям эту горку просто так, уехал, сказал, я себе в другом месте дом построю, летайте на здоровье. И отсыпал ее еще выше даже, специально для парапланеристов. Не представляю, чтобы кто-то в России взял и построил парапланеристам горку. А здесь это, ну, как бы вот реальность. Ну, построил человека, построил, ну, молодец, спасибо. Вот так. И люди летают, всем хорошо, все счастливы и довольны. Да, можно говорить, что, конечно, денег у него дофига и прочего, но как минимум подход все равно хороший. То есть он не выгнал людей, не сказал, это моя собственность. Он сделал людям добро, в принципе. Не знаю, конечно, сколько добро, потому что парапланеристы все-таки на любой горке рано или поздно долбятся. Вот. Но добро и парапланеристы счастливы. Today's a good day. Hey, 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 it was a good day. Hey, hey, Je me lève le matin et puis j'ai le sourire. Arrive à la NPE et je me mets à rire derrière le bureau. La fille fume un joint. Elle me dit qu'est-ce que tu veux faire? Je lui dis musicien. Comme je veux lui plaire, je prends un formulaire, lui parle de la pluie, du beau temps et de ma future carrière. Puis je lui fais un clin d'œil et lui dis à demain. Elle me dit je te raccompagne, j'ai dit non je prends le train. Et de retour chez moi, c'est la télé que je marche. Je mets les clips et puis je danse comme un automate. Faut que je perce car ma mère veut me renvoyer. Comme je paie pas le loyer, elle veut que j'aille au foyer. Je dépends de ses finances, comme elle voit pas que j'avance. Elle me dit c'est ça la France, elle dit tu pionces trop, tu dépenses trop. J'ai dit quand je fais rien je bosse, elle dit tu bosses trop. Alors je pars dans la ville et je longe les pavillons avec papier et crayon en cas d'inspiration. Et comme les poètes je cours derrière les papillons. Et j'arrive près des blocs à court de respiration. Et là les mecs disent wesh mec tu veux de la bœuf? Moi je dis quand y'en a pour un, et ben y'en a pour deux. Et là il sort une plaque et me met les menottes. Me laisse seul en cellule, je crois qu'il me boycotte. Je serai dans le top 50, mais ma maman s'en fout comme de l'an 40. Le seul groupe qu'elle adore s'appelle UB40. Et quand elle me voit en bas, elle me dit Mich 40. Elle a pas écouté le CD que mon pote a gravé. Son père connaît Drucker, c'est succès assuré. Je vais faire école des fans, le théâtre de l'Empire. Et si on a de l'audience, eh bien j'achète un empire. Je me lève le matin et puis j'ai le sourire. Arrive à la NPE et me met à rire. Elle me dit qu'est-ce que tu veux faire? Je réponds physicien. Je viens de rêver d'être musicien et ça ne rime à rien. Good
I have the same. But they don't do beep beep. Have you played the game? Yeah, Mario. Yeah, of course. It's funny. See, you can listen to it. I can hear. Yeah. It's crazy. It's funny, you know, when you're thermaling and you listen to that, you start laughing. Did you fly with that though? Yeah, of course. At least I know where is the lift. Yeah.